Дорогие друзья, основная программа конкурса завершена. Наше многоуважаемое жюри отправляется подводить итоги. Ровно через полчаса всем руководителям и участникам конкурса собраться в этом зале для подведения итогов. Пройдет небольшой мастер-класс, который проведет наш художественный руководитель Евтеев Александр Иванович. Свою творческую оценку даст Сорокин Петр Алексеевич. А за это время, пока свободна сцена, вы можете обменяться своими творческими материалами, попеть, потанцевать. В общем, свободное время импровизируйте. Ровно через полчаса просьба всех собраться в зале.